Моя принято решение заниматься хайкинг, чтобы всегда быть в форме и пролезать в любую dark hole. Ну, я в любую, ну вы поняли. Ну ты ползешь там. Тяни, тяни. Let's go. Feel my fox power. Могу весь день так бегать. За кусочек маршмеллоу вечером. О, я, кажется, что-то нашел. Никаких нор. I turn around your fucking restrictions. Знаешь, что я ругать буду за границы. Да пошел ты, stupid asshole. Хребту пойдем. А по ребрам? Да он ебуть, объяснит ему, что нет никакой смысла снимать ветер. И это же ветер. Кажется, power hiking на сегодня достаточно. Переходим в адаптационный режим. Иначе welcome hypoxia, а свежесть разума и цепкость лап bye-bye. Hey, don't film the panoramic view. No! Oh shit, ну зачем? Теперь всем ясно, что мы не в горах Колорадо. А у меня не высотный болезнь, а пончиков. Oh shit, you suck. Пойдем. На ручках? По хребту вверх. On your hands, please. Yep. Я находится на опасный перевал, где жизненно важно держать баланс и не смещать центр масс. Ты хоть yet lift me on your lovely hands? Пойдем. Бессердечная сволочь. Сбросится с обрыва. Но, злой ты с clever fox, должен сохранять не только физикал равновесие, но и ментал. Это есть гармония, основа качественной жизни. Проникаться и чувствовать. Соблюдать единые пропорции белой лапы и черной лапы. И уверенно идти по краю. И даже там, где нет дорог, мой путь меня найдет, а я его узнаю. О, какой изысканный аромат! Аммония с яркими нотками тиолей. Где же эта плутовка, которая так опьяняюще здесь нассала? О, oh, I'm sorry, я хотел сказать, но я имею в виду... Выключи камеру. I'm so embarrassed. Так вот, о чем я? А, да, равновесие. Вот ты слушал невнимательно и оступился. Если бы не меланистик Фокс Флойд, то тебя бы уже барсук в ущелье доедал. А тут он прям немного запереживал. Я спустился немного вниз с обрыва. Да, рассказывай, спустился он. Рухнул, как лосиный помет. А он ходит в недоумении. Я в полном умиротворении. Не то за меня переживает, не то думает, что ой, неужели мне сейчас тут катиться? Ах ты хронический обманщик. Чуть сам позвонки не растерял, а наговаривает на меня. Пойдешь со мной? What? Never ever. Даже не думай тащить меня туда. С этого обрыва все звери срать ходят, если ты не знал. Дерьмо руками брать, дерьмо ногами прыгать. Unbelievable. Так, Флойд, тут предельно внимательно и осторожно. Мы у барсука на районе. Идет дождь. И это может быть довольно грязный замес. Да ты уже я замесил. А этот парень дурной, он наших шуток вряд ли поймет. Твои уж точно. Поэтому ведем себя достойно. О май гаш, кому ты рассказываешь? В принципе, как всегда. Комик зловещий Дали. Ну, без вот этих вот непонятных шуточек. Давай, пойдем, пойдем. В нору к нему стучаться точно не стоит. Соображаешь, да? Идем. Пойдем. Let's go. Угу. Ты не додумайся про расизм и меланизм что-нибудь исполнить. Мокрая травка щекочет. Очередной экземпл туалетного юмора. Oh, my fear is away. Заметил, как элегантно я отряхнулся. Пошли. А не пошел бы ты. Кажется, барсук употребляет допинг. Угу.
Учуял старого знакомого. А здесь размыло все. Живописно так. Ну, вот это не размыло, это наш товарищ раскопал. Наш монохромный товарищ. Меланистический друг. Are you okay? No! No! Дурень, я же говорил, не вздумай. Чё, пошёлся. А вот здесь, да, вот здесь уже все размыло. Мы сейчас по этой болотистой топе пробирались. Нормально все? А? Нормально, говорю, все. Че, и дождь идет, романтика. Run. Че, пошелся. 9 из 10 человек. Такую погоду никуда бы не пошли. Wonderful. Почему тогда мы здесь? Собственно, я 10-й. Поэтому мы с тобой гуляем, Флойд, тебе повезло. Твою мать, опять повезло. Это был почти скунс, Флойд. А я думал, сова. Да не, все начиналось нормально. Да, ну всегда все начинается нормально. И по итогу заканчивается всегда все нормально. Не нормально, а хорошо. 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 Без слив. Хорошо. У меня аж глаз дергается. Не, ну видно было, что тучи собираются. Уже немножко дождь срывался. Ну когда это нас останавливало, да, Флойд? Please, say we go home. В общем, мы барсука ждать устали. Заждались. Флойд аж прилег. I bought a new apartment. Новоселье будет позже. Меня затопило небо. Че, улегся? Здесь видны следы от ужина нашего друга, на который он нас не пригласил. Пировал здесь. И вот он тут безжалостно съел. Какой вывод мы можем сделать из этого зрелища? То, что наш друг не веган. Бритвочка острая. Съел он, похоже, что собаку. Голодная собака ест сама себя. Если я не ошибаюсь. Да, жизнь нелегка, сказал глубокомысленно водитель катафалка. И уже давно никого не жалко. Ты там где? Привет. Скучал? Ты почему уходить гулять без спроса? Ур. Здесь под каждый куст таится опасность. Пойдем? We go home? Пошли, Флойд. Дождь закончился, наши приключения продолжаются. Nope. I'm soaked and cold. Я не верю, что ты замерз. Ты лежал 2 минуты назад, дышал. Тебе показалось. Так что не манипулируй. Нам еще идти. Итак, коллега, срочно исследуйте местность и возьмите пробы грунта. А я, по-твоему, чем занимаюсь? Мы видим, как произошел разлом литосферных плит. И нам нужны пробы грунта. Мне нужна пробная порция сегодняшнего ужина. Гипоксия меня не догнать. Но вот голод уже ждать на финише. Это финальный кадр перед телепортацией to home. На космодроме безлюдно, притих даже ветер. Oh my tail, где мы? Маленький силуэт мой, большая вселенная, череда испытаний.
Мне кажется, we going in the opposite direction. Этот грунт пахнет прошлым. Do you feel it? Мы попали в вормхол. Это крутовая нора. Нам нужен return plan. Мы должны вернуться к ужину. Может двигаться, я видео снимаю. Привык позировать. Молодец, молодец. Дай орбиту.